ждем. Был бы в Кирзе. Я там собрался ехать, Паша, там конкретно захотел. Только что, если бы не ботинок, если бы было кирза, не ботинок, ногу бы, блядь, нормально бы шахнул бы. Давай запишем, как пацаны спускаются. Спуск он легче намного. Вот сюда, когда по спуску. Туда для сложнее. А уже кто-то ехал, видишь? Тут много ж пацанов. Все, перегрелся. Не. Дима, что? Цепь. О, блядь. Это... Да, звезды О, цепь, бля. они защиты нужны. Я без защиты еду. Ну или защиты, или нет. Я аккуратно траекторию выбираю аккуратненько, да. Димона цепь снесет. Я только что такую хрень совершил. Я, бля, зарашил от пацанов и не записал. Вот лох. Ладно, будем писать, как пацаны едут. Раз сам. Дубина. Ну, тут ехал, тут на заднее колесо поднимал. Я еще в земле, а вот куда-нибудь.
понял. Бля, Андрюха молодца. Блин. Черт на камеру. Я вообще пока. Там Леха где-то, наверное, не может выехать. Я назад поехал. Слышу, там так он не может выехать, походу. А в обратную сторону представляешь? Ну, будет сложнее. Но я чувствую по своим силам, что смогу. Да куда я пошел потихоньку? Вот такой вот ручеек интересный. Все вечер. Так что атаки 172 ФММ без баланса вала нормально себя раздает. Можно жить. Дальше ехать, да? Потому что не обрали. Надо, наверное, больше не выключать. Проедь, Пашка, чуть-чуть, я попробую развернуться. Давай. Будем ждать пацанов. Заглуши, Диан. Ну давай, Андрей, короче, бля, здесь выезд. Назад поехал. Он вверх туда, наверное, не выехал. Он, скорее всего, не смог выехать. Надо за ним ехать туда. Да, ну, Все, добре, давай. Давай, короче, там выезд такой. Но. Газить хорошенько. Да, он там, бля, пердел, бля, слышно было аж на пол этой. Ну, я... Андрюша, на закинь обратно его, пожалуйста. Леха поехал сам дальше. И он бы выехал бы. Или не? Не? Тяжело было бы? Он там не устал, блядь? Нет, Леха не тяжело ему, у него этот резонатор. Защиты нету. Да, он низкий очень. Я ж красавчик. Мне можно сгонять за ним? Гоняй. Поехали, может и я помогу. Там походу его придется, если что, сломал еще, блядь, или заглох. Поехали. Блин, задрали, я только закурить хотел. Андрюха, мы с тобой курим? Нет, ты тут куришь, не белки есть. Я просто раз не белочку. Шишку схватила и сидела на ветке.
тебе на помощь. Вертолет вызывать? Это пиздище какое-то. Он не едет, он зимой, блядь, на месте стоит. Это же кроссовая покрышка, конечно. Тут только мягкая Ну, должна. колесо спустил, нихуя, ну дубовый какой-то. Давай затаскивать так тогда, ну. Это я столько времени вот съехал только назад. Так ты... Надо было вперед ехать, Леха, там проще пошло дальше.
блядь. Я говорю, мимо проехал бы. Проезжай, Леха, я типа подожду. Точно сюда, да? Люка навернул. Бля, у меня цепь. Трабл-бабл, пацаны. Поедем сюда, на эту горку? Нет. Чего? Мы едем по этому. О, блядь, нихуя себе. Думаю, чё нахуй, блядь, такое? Цепь, что ли, заклинил или что? Ты видел? Едет. Думаю, чё он не едет, блядь?
смотри, сейчас подъеду. И вон диск уже красный стал. Гляди, Диск красный. А тормоз? Ну не красный. ты видишь? Посинел. Нормально. Вообще просто Ребята, такое бывает. Бывает. Что? Тормоза, блядь, смотри, как под лапку ровненько. бы хуй Автотормоз, блядь. Ручник. Автохолд. Да, автохолд, блядь, на этом, на светофоре. Короче, если вы хотите, мы можем заехать. Куда? А? Я знаю, ты думаешь, я здесь не катал? Нет, самая правая. Вот это вот? Нет, еще правее. А где? Вниз спускаешься, Вот туда и надо увидишь. спускаться. Самый низ спустись и увидишь. Да мне бы, бля, ах, если там нету этих больших перепадов с полметра, то... Нет. Вот это? Леха, стой! Ничего, она не сложная, бля. Здесь надо было выкручивать просто и все, бля. Ты поедешь первый? Ты поедешь или мне первым? Мне? Давай. Сел пиздец. Второй. Но. А, Андрюха, сейчас спуститься, блядь, это 120 Умеет. Ну можно больше.
Ты хочешь? Надо ехать. Да, поехали. Он же не пусть, не успокоится. Ну что, Андрюха? Пушка. Ложку съел. Устался. Ну это нормально. Ой, надо Нормально так? рычаг надо обязательно. Менять сцепление? Не менять. Отодвинуть его вправо. Потому что вот так вот мешает. Мешает гарда сильно очень. Надо отодвинуть его туда. На моем попробуй. И его одинаково. Не. Паша, шкурка другая на У сиденье. меня шкурка другая, сцепа другая. 140-й жиклер. Керамическая. У меня шина другая. Нет, место для остальных пальцев. Упираешься. И вот это вот от регульмота помогает. Ну, отодвинуть сюда и будет. Но у меня зато нету масла в подвеске. Чисто на пружинах. Поэтому Короче, легче. это. А Легче здесь, на 100 грамм. здесь я ход потерял на виражах. Тебя подкинуло. Мы видели. Ну, как бы, Подкинуло на корне на каком-то. ну, это, да, какие-то ямочки были, что-то я не отработал. Ну, как ты Ну, тянет нормально. На ту горку, он, видишь, я на хорошо заехал. Правда, я на второй выкрутил просто полностью. Но верха он держит. Не дохнет на них, а именно вот держит. Держит. Ну, вот хорошо. Потому что мой этот самопальный 177-й, там что-то не так было с карбом, он у меня наоборот, ты вверх его раскручиваешь, а он и все, и глохнет, и ему хуёво на верхах. То есть это получается, все уже Не, начинают держать. эти мы нормально отстроили. Мало топлива, много воздуха будет. Ну что, погнали дальше. Чекай, да, я сейчас подправлю себе. А ты, Пашка, что не заехал? Ты заезжай, блядь. Так я ж заехал на второй. По той, которую вы сложную сказали. По какой сложный? Ну давай я попробую. Вот здесь, где ты ехал, да? Я на первой там попробую сейчас. На первой? Нет, там хода не хватит. А? Там хода не хватит на первой, я думаю. А где это ты? Где ехал? Вот здесь вот прямо? Вот так, как ты едешь, и прям. Вот здесь, да? Да. Нет, тут нереально, пацаны, вы чего? А? Блядь, сука. GoPro-шка ровно стоит или загнула?
там сложно... А? Теряют. Можно дальше. Надо подождать, наверное, да? А? Потому что они здесь не знают, куда ехать. Конечно.